Ну что, парни, второй день я в сервисе, короче, привез свою теперь машину. У меня какой-то стук вот здесь, вот. Я так полагаю, что это у меня треснула защита, скорее всего. Я полагаю, что это пластиковые вот эти вот пыльники, которые внизу. У меня он там, может, там был треснутый. Скорее всего, это он. Короче, на кочках, на мелкой дрябе, так вот, прям такой пластмассовый звук. Все. Что еще? Пружины задние я купил новые. Колодки вперед-зад я купил новые. Сейчас еще куплю сайлентблоки задние, налево и направо. Все. Пока делают ТО, я вот такой автодомчик здесь увидел. Если вам интересно будет, могу договориться снять про него вам ролик. Мне даже самому интересно. Так что пишите в комментариях, если интересно, то я сделаю видео. Мне кажется, я нашел, что бежит. Это передний подкрылок левый. Вот видите, стал болтаться. Делаем вот такую вот временочку, пока я не заказал новый. Вот, это с двух сторон. Нержавейка тоненькая, но сейчас посмотрим, должна по идее хорошо держать. Как раз мне скоро замена колодок. Вот, так что на неделю хватит. А потом поставлю новый. Вот, на воскресенье даже, я думаю. Вот, потом надо будет закрепить вот эту штуку. Колодки я уже заказал. Вперед-зад я вам говорил. Амортики задние ой, не амортики, втулки. И вот эту новую закажу. Кто-нибудь видел когда-нибудь ударный шуруповерт? Вот первый раз вижу. Макита. Говорят, что очень круто откручивает вот эти всякие болты, которые там подкисли немного. Крутят в обе стороны с ударом и закручивают, и откручивают. Классная вещь. Ну, как выглядит. Ну, смотрите, как держится. Просто как будто и не было ничего. Вообще кайф. Супер. Так. ШАЭСки. Сюда? Хотел снять просто. Давай начнем. Так, видите, красный заливаем АТФ. Тяжело идет, да? Так, ну что, парни, мне сделали все, я уже выехал, заняло по времени полтора часа. Вот, по рекомендации мне написали тормозные колодки, это я уже купил. Еще, короче, сказали то, что стойки стабилизаторов, на это тоже закажу. Короче, расходники, все. И все. Машина супер, все штучки распрессовали. Почему АТФ? Потому что АТФ не разъедает резину. Вот. Все, так что сейчас жду запчасти, они часть пришли, сейчас дозакажу. Закажу пыльник и косточки. Вот, все приходит, и я делаю ТО, я вам покажу, что, чего и как. А с меня сейчас взяли 1500 рублей, представляете? Вообще, я считаю, что абсолютно недорого, офигенная цена. Вот. На этом все. Открою рубрику. Сколько стоит ездить на BMW? А вообще понял, знаете, какой прикол? Чем старше машина, ну, например, чем старше BMW, да, тем больше в ней колхоза. Вот. Есть, конечно, люди прям педанты, которые очень следят, смотрят за машиной, надеюсь. Я отношусь к этим людям в какой-то хотя бы мере. Вот так. Все. Всем пока.